Помните объект из моих сторис, где был телевизор в ванной комнате? Я еще никогда не делала видеообзоров своих объектов, в которых пока нет мебели. Но только не в этот раз. И несмотря на свою небольшую площадь, эта квартира достойна вашего внимания даже с пустыми стенами. Я хочу показать, как мы выполнили ремонт по нашему дизайн-проекту и почему мы работаем только со своими бригадами. Немного о самом проекте. Заказчик мужчина, который заказал у нас дизайн-проект в стиле хай-тек. Он просил, чтобы все цветовое сочетание было выдержано в черно-белых и серых оттенках. И, конечно, использование контрастов. Именно в этом проекте мы впервые использовали напольные теневые плинтуса. Квартира находится на последнем 9 этаже и уже с подъезда заметно отличается своей дверью. Снаружи она выполнена в специальном покрытии, которое называется Soft Touch и очень приятное на ощупь. Но особенно выделяется тем, что у нее установлен магнитный замок. Он работает на отпечаток пальца. Внутри это черный глянец. Мы впервые использовали на объекте стеклянные межкомнатные двери в скрытой алюминиевой коробке. Стекло черное, крашеное изнутри, установлено с двух сторон помещения, точнее с двух сторон полотна. Черный, глянец, стекло – это основные термины определения, которые использовались здесь в материалах. Электрофурнитура подбиралась специально по дизайну. Сенсорные выключатели и терморегуляторы в единой рамке. Смотрите, как выполнены стены. Они тщательно подготовлены и окрашены безвоздушным методом. Они просто идеальны, особенно с этими встраиваемыми теневыми плинтусами. Самое интересное в этой квартире – это санузел, но я покажу его немножко позже, на десерт. По всей квартире установлены натяжные потолки. В качестве света используется контурная подсветка и световые линии. В качестве декоративного освещения есть несколько подвесов. Кухня – объединенное пространство с лоджией, что логично, на мой взгляд. Квартира находится на верхнем этаже, и панорамный вид через окна в пол отлично дополняет естественным освещением всю квартиру. В будущем планируется монтаж белой глянцевой кухни. Этот брутальный трубчатый черный радиатор вообще говорит сам за себя. Ну и, конечно, электрокамин в стене. Сразу скажу, когда его смонтировали, то все, кто сюда приходил, пробовали включать и залипали, потому что у него огромное множество режимов, которые меняют свои эффекты, и он греет. Камин пока самая привлекательная часть в этом помещении, в спальне. Но все изменится, когда здесь встанет кровать с изголовьем в виде панели на стене. Сама кровать по проекту будет иметь такой парящий эффект, и в нее будет установлена подсветка в пол. Друзья, это та самая ванная комната с телевизором. Помню, когда я только выкладывала визуализации в Инстаграм, многие из вас писали, что как так? Электрооборудование в мокрой зоне? Друзья, лайфхак. Телевизор для ванной комнаты специально для ванной комнаты. Их также можно устанавливать в бассейнах, в кухнях и в других влажных помещениях. Для этого помещения мы подбирали плитку специально темного цвета и в контрасте с плиткой под дерево. Но особенное место занимают, конечно, вот эти два оборудования. Это раковина и унитаз подвесной. Они выполнены в черной матовой керамике. И все это дополнилось черными матовыми смесителями. Друзья, если вас заинтересовали какие-то предметы мебели, сантехники, используемых материалов из этого проекта, и вы хотите узнать, где мы их приобретали, я подскажу вам, если вы спросите в комментариях, либо в личных сообщениях.